Вы когда-нибудь задумывались, почему в Poppy Playtime одни монстры ведут себя как дикие животные, а другие как сломленные люди? Почему Кэтнап поклонялся скелету, а мисс Делайт сходила с ума от одиночества? Сегодня мы заглянем в самый темный угол лора, в кабинет мисс Грейси Грин. Сегодня мы разберем процесс промывки мозгов, садистскую процедуру, превращающую ребенка в товар. Надевайте шапочки из фольги, с вами Смоки, и сегодня мы будем натягивать сову на глобус сюжета. Но внимание, все сказанное лишь плод моей воспаленной фантазии и теория. Если ваш канон сейчас упадет в обморок, это нормально. Мы тут просто развлекаемся. Познакомьтесь с Грейси Грин. В документах она значится ведущим консультантом в секторе здоровья и интеграции. Ее работа – стирать личность ребенка перед тем, как его мозг окажется в теле игрушки. Прекрасно, не правда ли? Нет. Давайте подумаем, почему игрушки или же дети все забыли. Конечно, все можно списать на случайности, но я сразу отбрасываю такой вариант. Мне интересно смотреть на ситуацию с нетипичной стороны. Как показала пятая глава, Грейси подвергала игрушек изоляции. Они более 40 дней проводили в комнатке, выполняли разные задания и смотрели мультики, которые доламывали и без того сломленных детей. Но перед тем, как мы перейдем к основному выводу, почему же игрушки все забыли, давайте проанализируем нескольких персонажей. Для лучшего понимания я взяла одних из самых популярных и легких для разбора монстров и разделила их на категории. В этой категории я разместила уже сломленных игрушек, либо тех, у кого от человеческого осталось совсем немножко. Начнем с Хаги-Ваги. Эксперимент 1170. Настоящее имя Сэмюэл Ли. Это успех методов Грейси Грин. Его личность стерта почти под ноль, но отголоски человека все же есть. Надпись вентиляции «Это не мое тело» свидетельствует о том, что он находится в постоянном страхе. Он идеальная машина, в которой личность Сэма заперта в бесконечном крике, без возможности заговорить. Второй персонаж – это Ярнаби. Эксперимент 1166. Настоящее имя – Куин Невитсон. Как и Хаги, этот персонаж стал успехом. Послушный, неагрессивный. Это то, что нужно было компании. По документам Ярнаби не проявлял агрессии к персоналу, был очень послушным. Именно поэтому он сильно заинтересовал доктора. Мы не можем наблюдать в нем ничего человеческого, он полностью стал живой игрушкой. В этой категории я собрала тех, на ком методы Грейси начали давать сбой. И начнем мы с мамочки. Эксперимент 1222. Настоящее имя Мари Пейн. Она была слишком взрослой. Подростка сломить намного сложнее, чем детей. Она помнит ученых и ненавидит их. Ее забота о детях – это мутировавшее чувство из приюта или стремление уберечь детей от такой же участи, которая постигла ее. В эту же категорию я отнесла Кэтнапа. Эксперимент 1188. Настоящее имя Теодор Грэмбл. Ученые выжгли его ям, но не смогли выжечь его эмоциональный якорь. Его вера в прототипа – это все, что заполнило пустоту после своеобразной лоботомии. Можно предположить, что Кэтнап помнит намного больше. В ВХС-кассете он до последнего сопротивлялся ученым. Можно предположить, что он не забыл, а начал притворяться Кэтнапом в угоду людям. Лили Лавбрейтс. Эксперимент 1468. Настоящее имя Грейси Грин. Это венец ее работы. Грейси Грин сама стала Лили. Иронично, но она своими же мультиками и способами стерла свою память настолько безупречно, что теперь она просто кукла, одержимая правилами. В отличие от мамочки, которую просто пытались сломить, Грейси подверглась абсолютному террору со стороны прототипа. Если мамочка сохранила личность через ненависть к ученым, то Грейси была сломлена одиночеством. Но она не забыла все полностью по своей воле. То, что она постоянно носит с собой голову Кэнди Кэт, это подсознательная попытка удержать клочок памяти о той Грейси, которая еще не была монстром и не была рабом системы. Особенность этой категории в том, что персонажи не помнят себя как человека напрямую. По крайней мере, это никак не подтверждено. Они участвовали в часе радости, но позже переосмыслили свои действия и принципы прототипа, устроив бунт. Также они приняли характеристики своих персонажей, хоть и частично. Например, Гиблет – игрушка, которая должна защищать детей и быть для них героем. Гиблет это понимает, но отрицает это качество в себе, хотя он нас спасал и не один раз.
Не будем далеко отходить от Гиблета. Это эксперимент 1202. О этом персонаже на данный момент известно совсем мало, но я попыталась сделать небольшой разбор его личности из того, что мы имеем. Гиблет или же Джиблет, кому как, сохранил мораль. Он отказался убивать нас, потому что его человеческое «я» оказалось сильнее пыток. Однако во время часа радости по приказу прототипа он убивает обычного рабочего со склада, хотя сам этого не хотел. Это подтверждает то, что он осознает происходящее. У него есть мораль и страх по отношению к прототипу. Кисси-Мисси. Эксперимент 1172. В третьей главе мы можем найти ее в доме сирот, сидящей в одной из комнат с фотографией. Возможно, она сознательно цепляется за фото девочки, чтобы не сойти с ума, или же это и есть она. Ее доброта– это выбор человека, запертого в теле монстра. Также во время часа радости она раскидывает рабочих, она не пытается их съесть, в отличие от остальных. Поппи. Эксперимент 1007. Предполагаемое имя– Поппи Людвиг. Это самый первый и, пожалуй, самый сложный успех Playtime.com. В отличие от остальных, Поппи не просто сохранила разум, она кажется воплощением воли самого Элиота Людвига. Если Кисси Мисси это тихая доброта, то Поппи это холодный интеллект и манипуляция, направленные на одну цель– месть. Она обладает идеальной памятью и речью, что делает ее почти неотличимой от человека в теле куклы, однако ее человечность специфична. Она не боится прототипа так, как Гиблет или Кэтнап, она его презирает. Ее главная мука– это десятилетия, проведенные в стеклянном заточении. Это не просто сводит с ума, это подпитывает гнев. В третьей главе мы видим, что она готова жертвовать другими ради высшей цели. Поппи утверждает, что хочет остановить кошмар, но использует нас как инструмент. Является ли она спасителем или просто другим типом монстра, который лучше всех умеет притворяться живым? Но я не отрицаю тот факт, что, возможно, ее просто не пытали, так, как и остальных. Теперь мы можем ответить на главный вопрос. Почему одни забыли себя, а другие нет? Разница в сохранности души– это не только вопрос возраста, но и вопрос типа психологической травмы. Полному стиранию подверглись Хаги и Ярнаби. Это достигалось у тех детей, чей разум еще не имел глубоких корней. Их личность заменялись инстинктом хищника или полным послушанием. Частичное стирание происходило, когда у подопытного был сильный якорь, ненависть или вера. Система Грейси не могла выжечь фундамент взрослого или фанатичного сознания, поэтому они остались людьми в телах монстров, сохранив свои искаженные цели. В случае с более взрослыми людьми ученые не просто обрабатывали его методичками, а ломали через первобытный страх. Грейси Грин знала все лазейки человеческой психики, и прототип использовал это против нее. Она забыла себя, потому что реальность Лили была менее болезненной, чем осознание того, что она сделала и кем стала. В конечном итоге Playtime Co. не просто стирали людей, они создавали разные степени ада. Кто-то стал зверем, кто-то мучеником, а кто-то живой декорацией в собственном кошмаре. Но за каждым успешным экспериментом стоит тот самый ток, который не смог убить в них главное– желание вернуться домой, даже если этого дома больше не существует. Playtime Co. не просто создавали игрушек, они создавали тюрьмы. Когда вы в следующий раз увидите Кисси Мисси или услышите голос Поппи, помните, за этими пластиковыми глазами скрывается то, что не смог выжечь даже самый мощный разряд тока– остатки человека, который просто хотел домой. А что вы думаете, кто из монстров самый человечный? Пишите в комментариях, буду рада узнать ваше мнение. И помните, детская обида– это семя, которое во тьме равнодушия прорастает в чудовищную ярость, способную поглотить весь мир. Настоящее имя? Имя? О, а вы из Франции? В этой категории я собрала тех, на ком методы. Да что ж я такое-то? Поппи. Эксперимент 1007. Предположаемое.